Пока у девушек постарше дойка, у девушек помладше, у телочек, вот обед. Дружно так, ровненько, как говорится, и маленькие, и большие все кушают. Я бы сама не прочь, понимаете, что уже как бы, ну, зов природы и меня зовет. Ну, надо скончить працу, надо все оббегчь. Кушай, моя прелесть, кушай. Дай подкину. Ну, девочки, можно сказать, немножко в меня. С аппетитом так, с аппетитом. Вот люблю таких. Вот я вот этих, которые не хочу, там, не буду, не уважать.